Я оделся, ребят. Сейчас выхожу из дома, ребят, и вас буквально все удивит. Все удивит вас. Вас все удивит. Вас удивит вот это. Вас удивит вот это жестко. Ребят, сантиметров. Думаю, сейчас еще продлят на 1 неделю. Всем привет, друзья, с вами я, Роман, и вы на канале Город Истории. Ребят, у нас сегодня 3-й день карантина. Я сейчас дома, ребят. Вы посмотрите на меня, как я оделся, ребят. Сейчас выхожу из дома, ребят, и вас буквально все удивит. Все удивит вас. Вас все удивит. Вас удивит вот это. Вас удивит вот это. У нас метель. У нас снег, ребят, начало апреля. Снег, метель. Давайте, ребят, я сейчас выйду на улицу, потому что мне надо пойти выкинуть мусор. Вот, ребят, забочусь об экологии нашей природы. Мусор где попало не кидаю. Выйдем на улицу, посмотрим, что на улице. Ребят, вот снежок закрывает полностью. Закрывает полностью обувь. Тут еще прошлись. Тут еще прошлись. Да, жестко, однако, смотрите. Однако жестко. Однако жестко, смотри. Однако жестко. Ребят, сантиметров, ну сантиметров на 15 снег у нас. Хрен его знает. На улице вообще никого нет. Снег валит. Метель. Это она еще немного убавилась. Час назад было гораздо сильнее у нас метель. 3-й день карантина, ребят. Почему 100 дней карантина у нас репортаж? Потому что, ребят, я не верю, что у нас все будет ограничиваться в 1 неделю, о которой нам заявили по телевизору. Я думаю, сейчас еще продлят на 1 неделю. Это уже 2 недели. А сам вирус, он как бы распространяется все более и более сильней. С каждым днем. Вчера была вспышка около 80 тысяч по всему миру зараженных. Ребят, я сейчас вот снимаю это, да, и вспоминаю игру такую, как The Last of Us, которую мы проходили. Подобные игры, те же ходячих, тот же Days Gone. Все это как бы реально дошло и до нашего мира, до нашего времени. Еще я вспоминаю такой фильм, как «Эпидемия». Советую всем посмотреть. Так, надо сейчас кидануть мусор, ребят, мусор выкину. Вот, ребята, вот. Да, блин, холодно, ребята, на улице очень холодно. Замерз, руки замерзли, без перчаток, без маски. Да ладно. Ребята, жесть, метель меня уносит. Ребята, как вы думаете, это все как бы вот снег в апреле, да? Весна вроде бы уже в разгаре. Как вы думаете, это как бы природа нам помогает оставаться дома? Или это все же... Блин. Или это все же совпадение, ребят? Весь этот карантин. Блин, ребят, я глаза не могу открыть, потому что снег лепит глаза. У кого, ребят, снег, напишите в комментариях. Погода, мороз, у кого. Утром, ребят, было гораздо суровее, конечно, но я думаю, этот циклон усилится. Снег, метель. Да, сама природа нам говорит: оставайтесь дома, сидите дома. Хотя, ребят, сейчас в нынешнее время столько этого климатического всякого оружия, всякой дичи